Она любит его, как любила когда-то горы, и от бешеных чувств сладкой болью стучит висок. Она любит его, потому уезжает в город, где никто никогда не дышал тишиной лесов. Черный камень дорог не похож на родные тропы, в сточных ямах помои да дикий кошачий ор. По ночам из окна никогда не услышишь топот серебристых оленей, бегущих по склону гор. Вместо мшистых полян симбиоз кирпича и стали, даже в клумбах и парках уже не растет трава. Но она не сдается, видать, не на ту напали, каждый день продолжая искать его по дворам, чердакам, подворотням, подвалам и старым крышам, всем прохожим с надеждой заглядывая в лицо. Вечерами закат красит город кроваво-рыжим, превращая дома в сотни солнечных леденцов. На одном чердаке, где все стекла в разводах мыльных, видно, кто-то когда-то пытался его убрать, она вскоре находит перо из огромных крыльев и помятый матрас, превращающийся в кровать. Остается лишь ждать. Он приходит домой к рассвету. Вместо крыльев под курткой запрятан больничный бинт. Но в карманах теперь золотистые самоцветы, как залог новой жизни без трудностей и обид. «Ты сегодня мой гость. Все уже хорошо, родная. И у нас много денег. Иди же скорее ко мне». А она смотрит в упор, понимая, частицу рая не измерить деньгами и россыпями камней. День проходит в молчании, буря приходит к ночи, ветер бьется в окно с перерывами в 5 минут. А они все молчат, хотя каждый ужасно хочет раздробить на осколки давящую тишину. Дождь по крыше стучит, еле слышное «Аллилуйя». Этим пасмурным утром лишь двое в окне видны. Он сидит на полу, а она вся в слезах целует 2 уродливых шрама на коже его спины.